Эх, полоска нету. Надо, значит, купить. А ну, посмотри-ка в окно. Ой, там какая-то тетка продает. 2 полоска осталось. О, зато 50 рублей они стоят. Пойду заберу-ка. Продаю порошок за 50 рублей. Берите быстрее, осталось 2 порошка. Здравствуйте. Здравствуй. Можно мне этих 2 порошка? Конечно. С тебя 100 рублей. Конечно. Берите. Спасибо. Вот, 2 порошка осталось. Бери вот этих 2 последних. Спасибо. Все, до свидания. До свидания. Дома. Ня-ня-ня-ня. Вот, все. 2 полоска. Можно и постелять одежду. Так. О, возьму вот этот. Все, можно и включать стельку. Хорошо, что я заметил, что полоска не было. Можно и теперь стелять. И как же прикольно наблюдать за стелянием осинкой. И все заодно и полосок. Ой, у меня уже стирка закончилась. Пока-пока.